суток, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на телеканале Якутия-24. С вами я, Дарья Анкехова. Ну, я думаю, понятно всем вам, где я нахожусь. Нахожусь я в том самом курятнике, проще говоря, да? И я сегодня хотела бы рассказать и поделиться с вами интересным фактом. Вы знаете, что в Якутии можно содержать домашнюю птицу в зимних условиях без отопления. За счет чего здесь появляется тепло, мы узнаем сегодня, потому что мы вновь решили посетить Юлию Гвиняшвили, которая непосредственно нам все расскажет, а самое главное покажет. Оставайтесь с нами. Снова здравствуйте! Мы летом были уже на этом хозяйстве не один раз. Мы снимали серию передач про домашнюю птицу, про коз, про кроликов. Кроликов у нас уже нет, да? Такая новость для тех, кто следит за выпусками нашей программы. Но сегодня мы говорим о домашней птице. Юлия, ну расскажите, пожалуйста, о том, как вы заботитесь о ней в зимнее время года. Ну, сразу что у нас помещение здесь небольшое. Квадратура у нас 36 квадратов, 6 на 6. В принципе, в такие хорошие времена мы умудрялись здесь заселить до 800 голов птицы. На таком маленьком пространстве? Да, за счет бактерий, опять же. Мы используем для обогрева, для лучшего перерабатывания помета ферментационную подстилку. Это есть живые бактерии, которые, перерабатывая помет, выделяют тепло для обогрева курятника. То есть это такой долгий процесс химический, правильно понимаем? Ну, я бы не сказала, что как раз он долгий, что помет перерабатывается за сутки. В течение суток? В течение суток, да. Если вот у меня под клеточками, допустим, накапливается помет, я его просто сбрасываю на пол и перерываю с бактериями. На следующий день вы уже следа от помета в подстилке не найдете. Подстилка у нас идет рыхлая, состоит из опилок, обязательно должен... То есть вот это и есть та самая подстилка, да? Да, То есть да. многие, наверное, подумали, что увидят сейчас некую такую подложку, да, из чего-то. На самом деле это те самые опилки, смешанные с бактериями и непосредственно куриным пометом, да? Да. Сначала у нас получаются деревянные полы, потом лежит линолеум для лучшей уборки, ну и для получения, чтобы там термообразная обработка бактерий была. Обязательно должна быть вытяжка. Вытяжка должна быть принудительная. То есть здесь работает вентилятор, который лишнее тепло, лишнюю влагу вытягивает. Если не будет принудительной вентиляции, здесь будет все плакать. Здесь будет как в бане, наверное, скорее всего, да? Тут будут мокрые потолки, мокрые стены, все это будет бежать, соответственно, подстилка будет мокнуть, и бактерия будет погибать. Так, хорошо. А это насколько часто практикуется в Якутске? Это что-то какое-то ноу-хау или, в принципе, фермеры давно используют это? Мы уже используем больше 6 лет. Даже больше, наверное. Да, я не могу точно сказать. Причем мы сначала придерживались только одной фирмы, это был Биолактик, а сейчас мы уже попробовали разные бактерии. У них разный запуск, разные бактерии, но одна функция, то есть переработка помета. Кто-то перерабатывает быстрее, кто-то перерабатывает медленнее, у кого-то тепла больше, у кого-то меньше. Пока мы за всем этим только наблюдаем. Но я хочу немножко поделиться с нашими телезрителями о том, что здесь реально очень тепло. Ну, практически сколько градусов здесь? Ну, здесь выше 25 градусов. Выше 25? Даже, наверное, бывает и выше 30. Иногда нам приходится открывать двери, выпускать лишнее тепло, потому что здесь находиться... Но еще вы не чувствуете запах аммиака. Вот вы чувствуете запах аммиака, чтобы резало глаза, чтобы пахло сильно пометом. Все равно остается, я не скажу, что здесь совсем не пахнет, все равно остается запах курятника. То есть это опилки, вот это все переработка, но аммиачного и куриного запаха нет. Действительно, я потому что перед тем, как прийти к вам в гости, я немножко почитала про это, и я вот как раз-таки думала, что здесь все равно будет вот тот самый едкий такой кислый запах, который, скорее всего, возможно, помешает нашим съемкам, но пока мы чувствуем себя совершенно комфортно, правильно? Душновато немножко, да, но это, наверное, и есть тот самый эффект, потому что птицам-то, наверное, здесь комфортно, да? Хорошо, Юлия, ну а вообще это безопасно для любых видов животных или это только касается вот именно птиц? Нет, это идет бактерия. Давайте пройдем к бактерии, я вам немножко покажу, что это такое.
Мы в этом году использовали бактерии, живые бактерии скотного двора. Это я использовала в козлятнике. У меня взяты бактерии для поросят. Почему для поросят? Потому что козы выделяют много мочи, и, соответственно, каждая бактерия, она имеет свой процент. То есть для кур 1%, для свиней другой процент, для коз 3%. Для коз я взяла самый сильный, это свиной. Сейчас у птицы использован вот этот, но это уже биосреда, это совсем другая бактерия. В принципе, что это хорошо работает, что это хорошо работает в этом году у нас. Ну, то есть в зависимости от домашней живности нужно выбирать ферментационную подстилку, правильно? Да-да-да. Вот, а здесь что мы видим? Это что? Здесь идет жидкие бактерии. Вот я хочу показать. Здесь был сухой порошок, и он запускается в сухую. Просто берутся свежие опилки, перемешиваются с этой бактерией и рассыпается по периметру. Вот, давайте Но, покажем, соответственно, как они у вас должна быть уже накопленная подстилка на полу, и она должна быть где-то выше 30 сантиметров. Опилки. Вот это, вот такое, если мы используем сухое, да, то насколько хватает вот такой баночки, на какую площадь? А вот на каждой баночке как раз указана площадь. Вот здесь идет 500 грамм. Это у нас идет, по-моему, на 100 квадратных метров. 5 грамм на 1 квадратный метр. Вот это Значит, 100 квадратных метров. Нет, 500 грамм, 5 грамм на 1 квадрат. Да, на 100 квадратных метров. Здесь тоже, по-моему, на 100 квадратных. Вот эта бутылочка тоже идет у нас на 100 квадратных метров. Но, опять же, есть для подстилки, а есть просто для переработки навоза, помета птиц. Вот это бы не путать. Потому что получается, что это уже без животных перерабатывается. Это делается компостная яма. В компостную яму складывается навоз. И в течение быстрого срока она вам переработает помет для навоза. Но для меня, конечно, удобнее для подстилки. То есть мы уже с зимнего курятника выносим готовый перегной. А, то есть, а вообще, как часто и какой большой объем за зимний период, допустим, да? Вы же постоянно... Вообще все бактерии разный срок. Есть бактерии, которые работают без остановки 3-4 года. Это, сейчас я не вспомню название, Нетопласт. Они вот работают 3 года. Биолактик работает 3 года. Здесь вот написано все-таки год. И вот как мы с ними поработали, тут получается, что их нужно постоянно добавлять. Так, хорошо. Ну, значит, а по поводу вот выдачи вот этой теплоотдачи, да, здесь же тоже нужно учитывать количество. Если переборщишь, здесь будет невыносимо жарко, правильно? Ну, да, когда у нас, допустим, сильно жарко, мы берем, приносим свежие опилки, подсыпаем свежие опилки и тем самым охлаждаете. Да. То есть, чтобы они охладить... Они с холода идут, да, они угасают немножко жар. Сейчас я вам покажу приблизительно, как работает эта бактерия, в каком состоянии у нас подстилка. Здесь у меня сидят цыплята. В принципе, они сидят скручено на маленьком квадрате. То есть вы представляете, сколько помета у них там может быть. Очень много. А тут максимальное количество сколько птиц? Ну, тут, наверное, их около 20 штук. Я вот даже вот не считала. Я не считаю никогда молодежь. Но это уже отсюда часть у нас люди забрали. Они подрастают, люди забирают. Вот сейчас я прямо беру подстилочку, рыхлю. Вот вся работа с бактерией — это заносить в подстилку воздух. Чтобы занести в подстилку воздух, нужно просто чуть-чуть взрыхлить эти бактерии. И вот уже даже сейчас видно, что из них выделяется тепло. Я не знаю, на камеру видно, не видно пар. Как часто нужно вот так перемешивать подстилку? У каждой бактерии разный срок. Есть бактерии, у которых каждые 2-3 дня, есть бактерии, которые раз в неделю. Вот сейчас я достану вам, потрогайте рукой. Реально прямо рукой теплая, потрогайте, прям не как бойтесь, обогреватель. Да, и теперь запах. Чем пахнет? Ничем вообще. Ну, Мне каким-то... кажется, грибной запах. Вот как в лесу грибы, земля пахнет. Да, пахнет землей. Ну, никакого такого едкого запаха практически вообще а не помет чувствуется. здесь не убирается совсем. Вот как птица сюда была запущена, так помет здесь не убирался совсем. То есть вся вот эта переработанная, вот видите, она уже похожа на перегной. Да. Но мы будем добавлять сюда, ну вернее, как мы постоянно добавляем свежие опилки, то есть они чуть-чуть добавляются, слой растет, а весной мы полностью отсюда вытаскиваем уже на грядки. А вот это вот потом пригождается где вам? Пригодится? Сразу грядки. Сразу на грядке? Да, она идет, во-первых, бактерия, она убивает всю патогенную флору.
Тут погибает плесень, погибает грибок, погибают все стафилококки, стрептококки. Здесь погибают даже личинки глистов, бактерий. То есть она еще и благотворно влияет на жизнь птицы. Да, кстати говоря, я читала про это, что действительно убивает и плесень, да, полностью, да, если есть помещение. Если бы здесь не было бактерий, то в тех местах, где бы сыро было, Да. рос бы грибок. Да. Вот даже вот чуть-чуть, вот видите, по потолку можно видеть, да, что если влажность попадает, Да. здесь бактерия не попадает, и вот здесь вот уже может развиваться понемножку грибок. Мгм. А здесь уже грибка вы никогда не увидите, потому что бактерия это все побеждает. Ну, Юля, мы поговорили об этом чудо-средстве, как, знаете, с одними плюсами. Ну, а есть ли какие-то минусы по использованию? Ну, минусы, я бы не сказала, что вот прямо минусы, но не всегда, вот у нас 2 года было, что мы не могли их завести. То есть мы на них надеялись, мы заводили, в принципе, у нас курятник работал также без обогрева, но они работали не так, как нам хотелось. В чем была Появлялась причина? Причина была в самом здании. То есть здание со временем, у нас построенное здание как сэндвич, со временем где-то мышки погрызли, где-то стенки разошлись, где-то это. И уже когда вот этой герметичности термоса нету, бактерия начинает подводить. Поэтому все равно у вас должен быть подстраховочный вариант, если вдруг она не заработает, что вы могли запустить какое-то дополнительное тепло. Но у нас как-то это пронесло. В этом году поэтому вот я использовала новые бактерии, они заработали лучше, чем те, которые нет. Мы вот А вот сухие? запускали, вот, да, вот здесь вот запущена именно вот эта биосреда. Это сейчас я уже хочу запустить дополнительно. То есть можно дополнительно, когда вы чувствуете, что она чуть-чуть... Ну вот пока вы видите, что она пока работает. Работает. Но я боюсь, что в минус 50 она может где-то вот меньше начать работать, или уже помета накопится. Поэтому у нас в запасе лежат. Жиденькие, как они да? разводятся жиденькие? Берется лейка на 10 литров, туда выливается вот эта жидкость. Полностью весь флакон? Полностью флакон, да, он идет на 100 квадратных метров. И вот эту всю лейку мы потихонечку сверху, как дождик, разливаем по всему курятнику. Далее мы просто рыхлим еще раз всю подстилку. Подстилка рыхлится очень легко. Вот у меня муж сам сделал вот такую тяпочку. Да, она очень удобна, то есть я не напрягаю спину, то есть мне не надо звать мужа, чтобы он у меня вскопал это, грядки вскопал или еще что-то. Я вот просто вот такими легкими движениями перемешиваю подстилку. Чтобы еще помогали мне куры, мы просто берем и подсыпаем зерно прямо на пол. И они начинают также переворачивать, рыхлить, но для этого нужна рыхлая подстилка. И поэтому мы сами смотрим, когда приходит момент, чтобы добавить опилки, взрыхлить. То есть, когда вы начнете работать с бактерией, вы это уже поймете. То есть вот мы видите, сейчас... вот курочка сейчас Да, обратите внимание, вот она сейчас... прямо ковыряется, раскапывает. Да. Своими же лапками она все это вот делает и рыхлит, да? И очень часто курочки вот этим рыхлением, правда, всю подстилку сгребают по бокам, то есть к стенам. И приходится от стен вытаскивать эту подстилку опять к центру. Но, в принципе, это не такой большой труд. Это проще, чем мешками выносить отсюда помет. Да, да, да. Ой, мамочки! Из всех клеточек, вот все клеточки, вот здесь перепела сидят, перепела, у них очень много помета. Вот эти все клеточки я просто высыпаю помет на пол, перемешала тяпочкой, на следующий день этого помета уже на полу нету. Здесь все уже чистенько. И запаха не стоит тогда. То есть, а если взять, вспомнить прошлое, то какой был процесс у вас? То есть вы помет этот, да? Да, у нас за зимний период собиралось больше 200 мешков чистого помета куриного. Да. Во-первых, это тяжело, во-вторых, это жидко, во-вторых, в-третьих, это запах, в-четвертых, это нужна утилизация. Сейчас вообще стало с Роспотребнадзором очень строго. Они требуют утилизацию, что мы не имеем права это все в землю пускать. Так у нас уже утилизируется, получается, все прямо находясь в курятнике. То есть Можно даже- это все как бы защищено законом, это Да, все легально? Да. Это все идет сертифицировано. В принципе, можно просто взять даже помет, ну, не помет, а подстилки, сдать анализ, и вы никакой микрофлоры здесь не увидите. Не висите. А опилки обыкновенные древесные? Или есть тоже альтернатива какая-то? Лучше всего, конечно, стружка. Вот вы увидите, да, крупная. Почему крупная? Потому что мелкая быстро утрамбовывается. А здесь она получается такая рыхлая, вот стружечка, и поэтому она дольше, дает больше входу воздуха и дольше действует.
А это вы тоже покупаете или Да, сами делаете? конечно, покупаем. Машина опилок сейчас стоит 8 тысяч. В принципе, наш обогрев нам выходит недешево, потому что у нас за зиму уходит 2 машины опилок, это 16 тысяч. Плюс каждые бактерии, ну вот эти, да, вот эти недорогие бактерии, причем это профессиональные бактерии, которые используются на больших фермах. Вот эти бактерии уже, как говорится, подороже, это где-то 1000–1500 баночки стоят. Ну, и на зимний период сколько необходимо баночек? Ну, По примерно. идее, Да. одна. Одна банка? По идее, одна, да. Но вот, мне все равно, вот, может быть, мне так кажется, вот я Еще перестраховщица. хочется, Я взяла на всякий случай еще. Жиденькие. Юлия, ну что, про подстилку мы рассказали, мне кажется, достаточно много уже. Давайте поговорим немножко про содержание птицы зимой, потому что у вас огромный опыт, и у вас есть такие свои некие советы, лайфхаки. Будет очень полезно для наших телезрителей. Ну, вот здесь у нас мы видим кто? Перепелочки Здесь у нас сидят. перепелочки, это молодежь, им еще нету месяца. То есть вот они только подрастающие, взрослые перепелки у нас сидят там, да, несут яички. Ну, в принципе, вы уже заметили, да, что птица у нас намного уменьшилась, Да. потому что сейчас тяжело, корма поднимаются, содержание птиц очень дорогое, и получается, приходится уменьшать поголовье. Но мы все равно оставляем себе, как сказать, стратегический вариант птицы, чтобы всегда можно было в любой момент поднять. Это скорострелка. В любой момент можно поднять поголовье, увеличить поголовье. И поэтому потихонечку. Ну, у нас тут курочки красивые, у нас перепелки, вот у нас подростки как раз сейчас, да, мы видим в кадре. Ну и, конечно, те самые индюки. По содержанию индюков зимой есть ли какие-то такие нюансы? Все-таки птица большая. Ну, в принципе, индюки, если это идет простой индюк, не кроссовский вариант, то есть есть биги, кроссы, это вот типа бройлеров, да, они вот посложнее содержатся. Это все идет помесь, порода, поэтому они в содержании, в принципе, не проблемные. Индюки, единственное, что да, они кушают много, но так птица неприхотливая. Когда она уже выросла, птица очень неприхотливая. То есть у них только вода, еда. Вообще ко всей птице мы в своем хозяйстве ходим раз в сутки. Я один раз собираю яйцо, один раз их покормила, и все. И в следующий раз мы приходим только через день. Но это если у нас нету, допустим, там экстренно вывод малышей там, или еще что-то там, где-то какие-то генеральные уборки, если это исключить, то обслуживание птицы с кормлением совсем у нас идет раз в день. Индюки очень хорошо несутся зимой. То есть вот сейчас зимой они начинают нестись, и мы сейчас будем выводить первых индюшат. То есть уже индюшата будут готовиться вот с этого периода. Также и цыплят. Мы еще цыплят не закладывали в этом году, мы в этом году тоже чуть-чуть позже все это делаем, только потому что финансово мы не вытягиваем пока кормовую базу. Ну, то есть, а кормите как и все, да? Кормим, как и все, у нас комбикорм, причем мы уже ушли на более простые комбикорма, уже перестали шиковать дорогими кормами. Но, в принципе, у нас птица пока несется и на простых кормах. У нас в хозяйстве по курочкам, вот что я скажу сразу, у нас 3 направления кур. У нас есть мясо-яичное направление, это вот вы смотрите красивенькие такие вот разноцветные курочки. Вот эти коричневые, да? Вот Они... такие. Да, Вот они эти. разные тут у нас, да, цветные. Они несут как бы среднее количество яйцо, и у них достаточная тушка для мяса. Вот это про них мы говорим, да, хорошо. Потом есть у нас кросс. Кросс это которые усовершенствованные породы. Это вот голошейка. У нее уже много яйца и много мяса. А, это уже вот эти вот с Да, голой вот с шейкой. голой шеечкой, да. Много мяса, это до скольки килограмм? Ну, в принципе, петухи до 5–6 килограмм бывают. Курочки 2,5–3–4 килограмма. А много яиц это сколько в сравнении, допустим, с теми цветными? С цветными, допустим, у цветных приблизительно в год получается 100–150 яиц. А у Вот этих кроссов уже ближе 200–250. Ну и Есть вот такие максималка. курочки яичные, хайнлайн. Вот эти? Да, это яичные. Но на них нету мяса. Да. С них только бульон. Но они зато по максимуму несут яйцо. У них приблизительно идет 300–320 яиц в год. А в год у нас 350 дней. То есть курица практически не отдыхает. Постоянно. Поэтому бедная курочка не может набрать ни мяса. Ну, единственное, что да, говорят, бульончик с них обалденно вкусный. Но вот почему-то мы как-то их в пищу не пускаем. Они у нас идут на корм
собакам, когда вот тут живут свои, А. на корм собакам. Юлия, ну раз уж мы заговорили про те самые яички, про количество, какое вы можете получить от них в год, да, как несутся курочки зимой? Готовите ли вы для них специальное место, какое-то гнездо? Либо они сами хозяйничают здесь и делают это там, где им удобно? Нет, ну, конечно, мы создаем условия гнездышек. Гнездышки должны быть прикрытые. То есть курочке должно быть удобно зайти в гнездышко. Гнездышки у нас стоят наверху, внизу. Такие домики, такие домики. А курочка уже сама выбирает, где ей нестись. А вот сидит же там да, как вот, раз, пожалуйста, смотрите. сидит курочка. Вот видите, как она ругается? Ругается, что я ее беспокою. Она собралась нести яичко. Мы ее начинаем выгонять. Вот здесь вот курочка сидит. Сможете показать? Не сможете? Да. Я начинаю брать яички, Ну, то она есть такого- начинает клеваться. То есть такого определенного нет, да, стандартно, что вот им нужно здесь, там или тут. Причем одна курочка может нестись в одном гнездышке, потом уже переходить в другое. Или они каждый знает свое Нет, место? они уже привыкают к одному месту, каждая курочка. Нет, конечно, если я уберу гнездо, она будет искать новое место. Но так они, в принципе, стараются все нести в одно место. Они будут стоять, ждать очереди. Да, одна курица под себя подгребет все яички и начинает охранять. У нас вот здесь вот еще идет отсек, где несут курочки яичко и где ночуют. Вот насесты у них. Курочка не спит на полу, они заходят на насесты. В гнездышках вы сами видите, вон лежат яички, вон лежат яички. Вот самое большое количество, вот где им больше нравится. То есть они сами выбирают. Кто-то несет вот в одиночных домиках, вот одно-два яичка лежит, а где-то вот прям большим скоплением яички лежат. Вот индюкам, допустим, для яиц мы создаем большое гнездо, потому что они взлетают, и у них вот гнездо выше, чтобы они не давили яйцо. Хотя вот сегодня почему-то на гнезде у нас сидит индюк, охраняет яйца. Индюшки все внизу гуляют, а он все ждет, когда же индюшка какая-нибудь снесет яйцо, а он ее потом потопчет. То есть вот так тоже своя технология. Да, свой такой ритм жизни, да. Юля, а вот что касаемо зимнего периода, добавляете ли вы что-то в комбикорм? Нужны ли дополнительные какие-то БАДы, может, какие-то добавки, или в принципе все есть в корме? В принципе, комбикорм у нас идет уже с полнорационными добавками. Стараемся такой брать. Но одним комбикормом я не кормлю. Это вот сейчас вы просто увидели, потому что мы, чтобы их показать, прикормить, насыпали комбикорма. А так у нас обязательно к комбикорму добавляется зерно, ячмень, пшеница и комбикорм. Зерно я стараюсь бросать на пол так же, чтобы они немножко рыхлили, немножко ковыряли. Потом у нас куры получают фрукты и овощи. Вот, то есть где-то остаются фрукты и овощи, где-то что-то. Все это отдается курам. Морковка, картошка, там. Хотя по ГОСТу мы не имеем права всего этого давать. Но вы все равно балуете, так Конечно, сказать. балуем. У нас обязательно в рационе у них яичная скорлупа идет. Яичную скорлупу мы пережариваем, даем яичную скорлупу. Допустим, яйцо на инкубацию я ложу. Яйцо, которое не оплодотворилось, мы его не выкидываем. Я его тут же перевариваю и отдаю на корм животным. Вот буквально сегодня я тоже принесла. Вот они, вареные уже яички. У меня сейчас муж их раздавит. И все эти яички, вот, которые не прошли оплод, все эти яички сейчас уйдут на корм животным. А почему это такое большое? Это индюшиные яйца. Это первые индюшиные яйца. Мы вот, получается, вот они вареные. И курицы их едят с большим удовольствием. Видите, прям хватают. Просто нужно раздавить вот так? Ну, он сильно давит. Это я сейчас просто, чтобы показать, так сломала. О, ну я Но тоже они сейчас покажу, все смотрите. выклюют. Я тоже в деле. Им это на несколько секунд. А это для них как деликатес, да? Это для них кальций, укрепление того же яйца. Вот, допустим, если у вас у курицы становится слабая скорлупа, в первую очередь нужно давать скорлупу. Если у курицы, получается, расклев начинается, тоже нужно закормить ее скорлупой. Не нужно вот эти все премиксы, не нужно все вот эти мел, ракушка, там гоняться за всем этим. Просто в большом количестве дать скорлупу. Все, что они потеряли, они отдали в скорлупу. И вот когда они съедят эту скорлупу, они опять себе все Восстановят. да. Все, в чем нуждаются, да? Поэтому они очень любят яйца. Но вот, честно говоря, вот так нежелательно кидать яйца, потому что скорлупа должна
должна быть размельчена, чтобы не приучить их к съеданию своего яйца. Но я здесь не переживаю, потому что у меня в рационе у них очень много скорлупы. Они ее переедают у меня. То есть такие избалованные, так Да. сказать, да? Сырыми яйцами кур кормить нельзя, потому что мы научим их кушать свое яйцо. То есть, ну, они четко понимают, где сырое, где вареное, да? Ну, в кормушку то, что мы ложим. В гнездах, фу, пока у нас яйца не кушают. То есть такого Ну, не было. бывает, нет, бывают такие моменты, и тогда вот я им в корм прямо больше 50% корма у меня тогда состоит из скорлупы. И они сразу Да-да. так восстанавливаются, да, реабилитируются. Ну, значит, дорогие друзья, я думаю, сегодня наш выпуск был очень полезен для тех, кто, возможно, только хочет обзавестись домашним хозяйством, а конкретно домашней птицей. Ну и, конечно, для тех, у кого уже есть такое хозяйство, для них будет полезна вот та самая информация, по поводу которой мы сегодня пришли, да, это вот та самая подстилка, обратите внимание, да, все очень просто, самое главное, это все очень удобно и полезно, да, Юля? Еще раз назовем, как это называется все. Ферментационная подстилка или живые бактерии. Бактерии для глубокой подстилки. То есть в интернете можно найти разных. Сейчас фирм очень много. Вообще начиналось все это с Китая. То есть первое, кто изобрел, это Китай. Потом уже разошлось по всей России. Не бойтесь заводить домашнее хозяйство. Это не так, в принципе-то, сложно. Главное начать. Юлия нам летом говорила, да? Главное, начните хотя бы, заведите вы пару птиц, и вы сразу поймете, ваше это или не ваше, да? Но здесь действительно очень жарко, практически как в бане. Находиться уже немножечко дискомфортно, поэтому мы завершаем наш эфир и напоминаем вам о том, что смотрите нас по будням каждый день, и мы обязательно вновь вернемся к Юле, поговорим еще и о домашнем хозяйстве. На этом спасибо большое, Юлия, что вновь посвятили нас в один из ваших обычных дней, да, так сказать, да. И, конечно, приносим извинения, если вдруг потревожили вашу птицу, но они такие очень общительные, уже даже показали нам, как они ругаются между собой. Ну, в общем, всего вам самого наилучшего, хорошего и увидимся. Спасибо. Приезжайте в гости. До свидания.